Рынок мяса птицы в 2021 году в России. По оценкам маркетингового агентства «Идея», объем рынка составил 1,2 триллиона рублей. Основные сегменты – курица с долей 87,4%, индейка с долей 12,6%. При этом сегмент мяса индейки за год вырос на 20,5 миллиарда рублей, а за 5 лет на 52,5 миллиарда рублей. Топ-3 производителя – ООО «Птицеводческий комплекс А. Барс» с долей 0,85%, СПЭС СПКК «Птица» с долей 0,82%, АО «Дружба народов НАВА» с долей 0,67%. Хочешь проанализировать свой рынок и конкурентов? Заходи на ma-idea.ru.